Здравствуйте, друзья! Хочу с вами поделиться Как сказать моей ошибкой. Ошибкой не всегда это делал, но очень редко. Ну вот иногда бывает, что как бы что под рукой, то и цепляем, знаете как. То есть вот это бывает, где-то закинул и забыл за нее. Потому что, допустим, 16 мм проявляешь и уже сидишь на вот этих двух улиточках, да, под 16 мм. То есть вариант у нас под 16 это. Вот с этим винтиком. С этим винтиком. Тогда у нас получается, что улитка приподнята, все прекрасно, свет не проникает никуда. Но в этом случае, когда у вас просто две улитки, под 8 миллиметров то вот эта вот маленькая дырочка это вот маленькая дырочка, которая сливает раствор туда дальше, да? У нас происходит вот эта воронка и вот эта вот чашечка. Они создают лабиринт, чтобы свет не попадал, да? В этом случае у нас будет свет попадать. Сейчас мы продемонстрирую фонарик и так чтобы лучше было у нас видно. Вот я опустил. И вот наша дырочка во всей красе. То есть прекрасно попадает у нас свет на кинопленку. Для того, чтобы такого не было, нужно все-таки следовать инструкции, которую я считаю, что этот бачок придумали молодцы, конечно, это одно из таких изобретений Советского Союза, которых очень мало, я имею в виду, в кинотехнике, в фототехнике, которая в основном была где-то скопирована, то только вот такой вариант. Вот вариант для проявки одной 8-мм пленки. 1 на 8. Если 2 на 8, там проблем нет. То есть в таком варианте у нас вот наша дырочка, да? Вот она еще видна. Все, ее уже не видно. Цепляем замок. Вот еще раз приподнимаю крышку. Ее еще видно, теперь ее уже не видно. То есть у нас чашечка приподнялась, тем самым прячет дырочку уже за вот эту квету вот эту вот вороночку эту. Вот. Не квету вороночку. Вот так вот. То есть разница у нас на вот расстояние вот это вот вставочки вот этой. Вот. Вот. Потому что в варианте с этой сюда вставочку эту не получится установить, потому что здесь, здесь у нас отверстие поменьше. И сюда не вставишь никак. Ну То есть для этой вот только эту использовать при 1 на 8. 8-миллиметровую плен, когда проявляете 1 на 8, вот только вот такой вариант. Либо если у нас нету где-то, пропало, потерялась у меня, я то потерял. Тогда у нас вариант только такой. Чтобы у нас тоже при поднятии немножечко можно вот эту вот гаечку для 16 мм исполнения Всё. мы можем вкрутить ее в нижнюю часть интересно у нее кстати это вроде как нижняя но на ней есть резьба видимо предусмотрено что можно как со временем расточить дырку там и нарезать резьбу под, под такую сделать ну, не знаю в этом варианте у нас тоже у нас просто сама вся пленка приподнимется и будет немножечко больше сопротивления когда мы крутим вот такой вариант ну это если вы вот, вот используете две такие если вообще вот этот тот вот этот вариант без вот этой, этой штучки этой гаечки только такой вариант используйте бывает вот эти теряются, да, тоже где-то потерялись и поэтому приходится делать две улитки. Но ее несложно выточить, как бы если сейчас любая пластиковая труба, можно подобрать диаметр внутренний и наружный, а эту вот фасочку срезать и все, то есть можно самому даже сделать несложно. замечал у меня вот в конце кинопленки появляются вот эти полоски. И не обращал внимания, я подумал, что где-то кассета, ну, в принципе, она невозможно, чтобы светила именно кассета, потому что это намотано внутри. Это... Если кому-то помог, можете поставить лайк, ну и подписывайтесь. Будем дальше. Век же век учись. В общем, с 82 -го года вроде как еще, еще не научился. Вообще. Такие вот дела. Все, всем хорошего дня. <music>